Самая слабая физически женщина, самая слабая, такая, знаете, вот принцессы такие, они больше 200 грамм не поднимают ничего. Сумочка 200 грамм, она может ее нести, все остальное это не для принцессы. Вот даже самая слабая физически женщина может вынести мозг конкретно самому сильному физически мужчине, понимаете? Я думаю, вы на своем опыте это знаете. Потому что если вы начинаете какую-то истерику, он готов сдаться очень быстро. Если он прогнулся, он такой, все хорошо, все как скажешь, что надо, то сделаю. Или пойдет там с друзьями, напьется, и еще что-нибудь там. Ну, то есть масса способов переключиться. Это природа женщины, эмоции. Мужчины, им надо тренировать это годами, чтобы выносить эмоциональный фон.